День, друзья! С вами юрист Валерий Табаков. В этом стриме мы разбираем вопиющий случай нарушения журналистской этики. Речь пойдет о решении комиссии по журналистской этике, которая вынесла публичное осуждение телеканалу НТА и журналистке Надежде Ковальчик за материал о деле Ирины Фарион. Этот сюжет, вышедший 5 марта 2025 года, вызвал шквал критики, и я, как юрист, не могу оставаться в стороне. Я возмущен тем, как безответственно телеканал НТА подошел к освещению столь резонансного дела. Нарушены фундаментальные принципы журналистики. Попрана презумпция невиновности, а частная жизнь людей выставлена на всеобщее обозрение без всякого на то основания. Сегодня я проведу полный юридический анализ решения комиссии по журналистской этике, чтобы показать, почему такие ошибки недопустимы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, комментируйте, распространяйте это видео, донатьте и давайте разберем этот случай вместе. Для начала немного контекста. 5 марта 2025 года телеканал НТА выпустил сюжет под названием «У чиїх інтересах діє так звана группа підтримки Зінченка». В чьих интересах действует так называемая группа поддержки Зинченко. Материал был посвящен группе людей, которые поддерживают Вячеслава Зинченко, 19-летнего юношу, обвиняемого в убийстве Ирины Фарион. Сюжет подготовлен журналисткой Надеждой Ковальчик в рамках проекта «Змовы». Жалобы на материал подали две гражданки – Лусина Аршакян и Татьяна Ковальчук. Они указали на грубое нарушение Кодекса этики украинского журналиста, включая вторжение в частную жизнь, нарушение презумпции невиновности, дискриминационное высказывание и отсутствие баланса мнений. Комиссия по журналистской этике рассмотрела жалобу и установила нарушение сразу по 4 статьям Кодекса: 3, 4, 10 и 15. Разберем каждое из них. Нарушение пункта 3. Уважение к частной жизни. Пункт 3 Кодекса гласить: журналіст має з повагою ставитися до приватного життя людини. Журналист обязан с уважением относиться к частной жизни человека. Это основа этичной журналистики. Да, дело Ирины Фарион общественно значимое, и журналисты имеют право освещать судебный процесс. Съемка в суде или перед зданием суда допустима, если нет запрета суда. Но НТА пошел дальше. Журналистка Надежда Ковальчик использовала скрытую камеру, чтобы снимать людей из группы поддержки Зинченко
в магазине и кафе. Она показала, как они покупают продукты, возможно, алкоголь, и отдыхают за столом. Это частная жизнь людей, которые не являются публичными фигурами, не обвиняются в преступлениях и не занимают государственных должностей. Комиссия по журналистской этике четко указала: скрытая съемка в таких обстоятельствах не была оправдана. Журналистка не выявила никаких фактов, которые бы указывали на общественную опасность или преступление. Покупка продуктов или отдых в кафе – это не сенсация, а банальная повседневность, показывая лица этих людей без их согласия. НТА нарушил их право на приватность. Я возмущен таким подходом. Это не журналистика, а вторжение в личное пространство. Подобные действия подрывают доверие к СМИ и могут нанести реальный вред людям, чьи лица безосновательно выставлены на всеобщее обозрение. Нарушение пункта 4. Презумпция невиновности. Пункт 4 Кодекса требует неупрежденного освещения судебных процессов и запрещает называть человека преступником до решения суда. Вячеслав Зинченко обвиняемый, а не осужденный. Его вина не доказана, и он имеет право на презумпцию невиновности, гарантированную Конституцией Украины и международными нормами. Но в сюжете НТА Зинченко прямо называют убийцей. Цитирую: «Загадкова Світлана Назаренко, яка об'єднала людей з різних міст навколо убивці». Загадочная Светлана Назаренко, которая объединила людей из разных городов около убийцы. Также журналістка заявляє, попри те, що всі докази проти нього, несмотря на то, что все доказательства против него. Это недопустимо. Такие формулировки создают у зрителей ложное впечатление, что вина Зинченко уже доказана. Как юрист я заявляю, это грубейшее нарушение не только журналистской этики, но и базовых принципов права. СМИ не имеют права выносить приговор вместо суда. Подобные заявления могут повлиять на общественное мнение, создать давление на суд и даже поставить под угрозу справедливость процесса. Я шокирован, что профессиональные журналисты допускают такие грубейшие ошибки в деле, которое и без того раскаляет общество. Нарушение пункта 10. Баланс точек зрения. Пункт 10 Кодекса обязывает журналиста сбалансированно представлять точки зрения сторон, особенно тех, кто стал объектом критики. В сюжете НТА нет ни одного комментария от представителей группы поддержки Зинченко. Вместо этого мы слышим голословное предположение юриста, который утверждает, что группу будто бы курирует ФСБ, и редактора газеты, который говорит о вип-камере и агентуре. Эти комментарии не подкреплены фактами, а сами комментаторы не представлены как эксперты по теме. Почему НТА не дала слова людям из группы поддержки Зинченко? Журналистка ссылается на то, что ее вычислили, и она якобы получала угрозы, но это не оправдание. Если вы
делаете материал о людях, вы обязаны предоставить им возможность высказаться. Отсутствие баланса делает сюжет однобоким и манипулятивным. Это не журналистика, а попытка навязать зрителям определенную точку зрения. Я возмущен таким подходом, который лишает людей права на защиту своей позиции. Нарушение пункта 15. Запрет дискриминации. Пункт 15 Кодекса журналистской этики запрещает дискриминацию по любым признакам и требует избегать оскорбительных формулировок. В сюжете НТА группа поддержки Зинченко названа так называемой, а в заголовке YouTube-видео сектой. Слово «секта» несет резко негативный оттенок и ассоциируется с фанатизмом. Это дискриминация и унижение людей, которые просто выразили свою гражданскую позицию. Более того, журналистка заявляет, что часть группы – прихильники Кремля. А одна из участниц, по словам соседки, хвора на голову и училась в школе для недорозвинених. Это не только оскорбительно, но и нарушает этические нормы. Упоминание таких характеристик не имеет отношения к сути материала и служит лишь для формирования негативного образа. Я категорически осуждаю личные особенности. Это недостойно журналистики. НТА должна была сосредоточиться на фактах, а не на унижении частных лиц. Комиссия по журналистской этике установила нарушение 4 статей Кодекса и вынесла публичное осуждение НТА и Надежде Ковальчик. Комиссия по журналистской этике рекомендовала соблюдать баланс точек зрения и презумпцию невиновности, уважать приватность частных лиц и избегать скрытой съемки без необходимости, разграничивать факты и предположения, следить за этичностью заголовков и описаний в соцсетях. Я полностью поддерживаю эти рекомендации. НТА обязана пересмотреть свои подходы и публично, еще раз повторяю, публично извиниться за нанесенный ущерб. Друзья, этот случай – яркий пример того, как безответственная журналистика может навредить людям и обществу. Нарушение презумпции невиновности, вторжение в частную жизнь, дискриминация и отсутствие баланса – это не просто ошибки, а серьезные проступки, которые подрывают доверие к СМИ. Я возмущен, что телеканал НТА, зная о резонансности дела Ирины Фарион, допустил такие нарушения. Публичное осуждение Надежды Ковальчик – справедливое решение, но этого недостаточно. СМИ должны нести ответственность за свои действия и учиться на ошибках. Как юрист я призываю журналистов уважать закон и этические стандарты. А вас, моих зрителей, прошу быть критичными к информации, которую вы потребляете, в том числе и через канал НТА. Делитесь своими мыслями в комментариях. Сталкивались ли вы с подобными нарушениями в СМИ? Давайте обсуждать. Если вам интересны юридические разборы, такие подобные этому,
подписывайтесь на канал, ставьте лайк, комментируйте. С вами был юрист Валерий Табаков. До новых встреч!